Здравствуйте, это новости Татарстана, в студии Даяна Саитова. Мы продолжаем искать и рассказывать вам о ярких событиях в столетней истории ТССР. 11 февраля 1942 года завершено строительство оборонительной линии Казань длиной в 331 километр. Это окопы, противотанковые заграждения и землянки. Их сооружали жители Казани, Алексеевска, Апастова, Нурлата, Кайбец. В этот день в 1954 году в газете «Правда» вышло обращение к советскому народу. Это призыв людей поднять целину. Из нашей республики на 5 марта уехать пожелали 6700 человек, и желающих с каждым годом становилось только больше. А мы переходим к событиям этого дня, и вот что в выпуске. Первыми в республике достигли надоя молока в 300 тонн в сутки. Это первая награда. Ни один муниципалитет пока эту награду не получал. Чем еще кукмарцам запомнился этот районный совет, знает Зарина Ахметова. Километры бесхозных сетей в детские сады, школы и больницы. Труба, она, получается, по территории школы идут, она ничейная. Кто будет следить за ними? Варианты услышал Салават Мухаммадуля. Долг татарстанских работодателей перед своими сотрудниками достиг 300 миллионов рублей. Незаконные увольнения. На что работники жалуются больше всего, узнавала Юлия Муратова. Дешевый хайп или опасный кайф? Какие-то выкрики, неадекватные действия – это следствие галлюцинаций. В Татарстане увеличивается число людей, употребляющих психотропные вещества. Откуда они и как попадают на видео, узнавал Рамиль Шайдулин. Сегодня труженики Кукмарского района стали обладателями ордена за заслуги перед республикой. Они в сутки доят рекордный для Татарстана 300 тонн молока. С этим достижением кукмарцев приехал поздравить Рустам Минниханов. Президент и с жителями пообщался и самочувствием малого бизнеса поинтересовался. В районе сегодня подвели итоги 2019 года. Подробности у Зарины Ахметовой. Сегодня Шафиковы встречают первого гостя в своей новой квартире. Рустам Минниханов приехал из Казани, чтобы поздравить многодетную семью с новосельем. Раньше родители 6 детей ютились в небольшом деревенском домике. Теперь у них 2 двухкомнатные квартиры, причем рядом. Мы жили в небольшом доме. Санузел, скажем так, на улице у нас находился. А воды, теплой воды дома не было. 2 бесплатные квартиры Шафиковы получили по программе обеспечения жильем многодетных семей. Им сейчас особое внимание. Ведь в своем послании Владимир Путин обозначил приоритетом вопросы демографии и поддержки семей. Рустам Минниханов приехал не без подарков. И отмечает, такие семьи пример для подражания. Квартиру очень долго ждали, поэтому очень рады, что сейчас переселились в новое жилье. На столе праздничный каравай и вкусный чак-чак. Все местного производства. Пекут здесь же рядом. 40 видов выпечки, 500 тонн продукции. Предприниматель Рамазан Юнусов рассказывает президенту, как из небольшой пекарни в 90-х его бизнес перерос в одно из лучших производств района. В этом помог и национальный проект «Малое и среднее предпринимательство». Сегодня здесь трудится 86 человек. Производится около 500 тонн продукции, более 40 видов. Воловой территориальный продукт Кукмара в 2019-м достиг 14 миллиардов рублей. Почти треть – доля малого и среднего бизнеса. Среди передовиков завод посуды, фабрика валенок, производство кормов. Успешно развивается сельхозотрасль. Глава района отметил, пора строить свой агропромпарк. В общем объеме произведенной продукции на долю сельскохозяйственных предприятий района приходится 31,5%. Это за 5 лет валовый объем сельхозпродукции увеличился в 2 раза. Лучшим район стал по надою молока. Он первым в республике вышел на объемы 300 тонн в сутки. За это орден за заслуги перед республикой. Была наша большая мечта, чтобы какой-то район вышел на рубеж 300 тонн молока. И Кукмарский район оказался первым. Орденом за заслуги перед Республикой Татарстан награжден Кукмарский муниципальный район Республики Татарстан. Сохранить планку в сельском хозяйстве, привлечь в район больше врачей, повысить качество образования. Такие задачи поставил президент. Хромает в районе демография. Рустам Минниханов предложил главе на личном примере показать, как нужно решать вопрос. Личным примером, Сергей, ты молодой у нас.
Уже в этом году в Кукмаре начнут строительство своего молкомбината. Есть инвесторы и выбрано место. На достигнутых показателях останавливаться не собираются. К 2023 году хотят довести надой молока до 400 тонн в сутки, к 2025 до 500. Зарина Ахметова, Алмаз Зидинов, ТНВ, Кукмарский район. Ко Дню Победы в Татарстане участники Великой Отечественной войны получат по 25 тысяч рублей. С путинскими 75 тысячами это будет 100 тысяч рублей. Об этом сегодня во время своей поездки в Балтасинский район сообщил Рустам Минниханов. И озвучил он это лично ветерану района, создателю, директору Музея дружбы. Сегодня здесь подвели итоги развития Балтасии в 2019 году. За проявленный героизм и самоотверженность. Первую медаль 75-летия Победы в республике сегодня президент вручил ветерану Гаревзяну Галиеву. Ему уже 93 года, и он более полувека возглавляет созданный им же краеведческий музей села Цепья и готовит экспозицию как раз ко Дню Победы. Конечно, ждем этот день. Для нас очень важно, потому что мы ведь приняли участие в этой войне. Экскурсию для президента ветеран провел лично. Здесь же Рустам Минниханов порадовал Гаревзяна Галиева. В Татарстане все участники Великой Отечественной войны получат 100 тысяч рублей. В дополнение к федеральным выплатам президентом республики принято решение о единовременной республиканской поддержке. Республика Таким образом, поддержку получит более 34 тысяч человек. Как отметил Рустам Минниханов, важно, чтобы каждый ветеран чувствовал заботу о себе, получил адресную помощь. Данная выставка характеризует то, что происходит в Балтасинском районе. Его главный драйвер – сельское хозяйство. Оно производит самую различную продукцию, с каждым годом показатели растут. Поголовье растет, надои тоже. Эта молочная ферма в деревне Чутай олицетворяет тенденции всего Балтасинского района. На сессии Рустаму Минниханову докладывают, валовой продукт стал больше на 13%, превысив 9 миллиардов рублей. Рост социально-экономического развития составил 8%. Инвестиции составили 50 тысяч рублей на душу населения. Сельское хозяйство занимает 46% в экономике района. В 26 сельхозпредприятиях, 50 фермерских хозяйствах работают 2565 человек. Выслушав экономические показатели, президент поручил взять вопрос зарплаты сельчан на контроль. Как отметил Рустам Минниханов, у сельского труженика должна быть достойная зарплата. В Балтасинском районе средняя зарплата 25,8 тысяч рублей. У 54 организаций зарплаты ниже МРОТ. Все вы слышали, в послании президента России было сказано, что выплачивать зарплату ниже МРОТ нельзя. Эта ситуация должна быть под контролем. Когда в экономике дела в порядке, в плюсе демография и активно развивается социальная сфера. Строятся и ремонтируются ФАПы, садики, школы, дома культуры и спортплощадки. Все в рамках республиканских программ и национальных проектов. Дмитрий Арин, Игорь Романов, ТНВ, Балтасинский район. Сегодня в Москве прошло очередное заседание рабочей группы по подготовке предложения о внесении поправок в Конституцию России. В ее работе принял участие Фарид Мухамедшин. В четверг с членами рабочей группы планирует встретиться Владимир Путин. 14 февраля конституционный закон будет рассмотрен в Госдуме. После сегодняшнего обсуждения Фарид Мухамедшин отметил, цитата, «Круг обсуждаемых вопросов значительно расширился. Президенту важно знать общественное мнение по актуальным вопросам, проанализировать болевые точки и проблемы, с которыми обращаются граждане, живущие в разных уголках России. В первую очередь нужно сконцентрировать усилия на обсуждении и формулировке президентских поправок», отметил он. Это прежде всего баланс властных полномочий, повышение роли местного самоуправления, закрепление социальных гарантий. Татарстан окутали бесхозные сети. Километры труб по пути в новые детские сады, школы, больницы остаются без контроля. За 4 года в республике появились 12 километров таких ничейных путей. Сегодня эти вопросы рассмотрели в Комитете по жилищной политике Госсовета Республики. Чем грозит бесхозность и что предлагают депутаты, расскажет Салават Мухаммадулин. Сети есть, а следить за ними некому. Сейчас объясним. Например, новый детский садик. При его строительстве ресурсоснабжающие предприятия проводят инженерные сети только до забора. Дальше от забора до здания уже занимается этим подрядчик. В итоге трубы внутри принадлежат детскому саду, который не может ими заниматься. И четкого механизма передачи таких труб специализированным компаниям нет. В итоге инфраструктура под социальными объектами, построенными с 2017 года, без контроля. В каждой школе надо принять будет человек, который должен пройти обучение, иметь допуски. Это же огромные затраты. Надо смотреть, как скорректировать или изменения внести в законодательство, чтобы
Теплотрассы в основном шли, строились до стены здания. За 4 года в республике появились 12 километров таких сетей. Прояснить пути сегодня пытались депутаты. Находимся в состоянии неопределенности и рисков. Прежде всего, это детских вопросов, других, безопасность. Есть же вопрос, который тарифный комитет поднимает, что огромные жилые массивы с переданными сетями в дальнейшем непонятно, как эксплуатируется с точки зрения тарифов. Одно из предложений – сдавать их в аренду организациям. Но при этом кто будет возмещать расходы за обслуживание? Вопрос остался открытым. Как вариант, пример решения по аналогии электрических сетей. Например, какое-то соцучреждение, которое питается, у него есть граница раздела на трансформаторной подстанции. Этот кусок кабеля длиной полкилометра или 300 метров. Мы же говорим, отдайте нам это 300 метров нам, потому что это не ваш специфика. Отдать значит передать управление. За 5 лет по такому пути прошли почти 1700 объектов электроснабжения. Рассмотрение вопроса по тепловым сетям депутаты продолжат. Салават Мухаммадуллин, Ильшат Мухаметов, ТНВ, Казань. Теперь альметьевские школьники смогут зарабатывать на озеленении района. Для них создали уникальную биолабораторию, где можно клонировать растения. Такой кабинет единственный в стране. Построили и оснастили его нефтяники. Планируют открыть такие лаборатории и в селах. Какие еще изменения будут в образовательной системе района, услышала Фирюза Хамидуллина. Делаем срез растения и помещаем их в питательную среду. Сначала срезают растения на крошечные части, затем их помещают в специальную питательную среду. Все строго в стерильных условиях. Это уникальная лаборатория на базе лицея номер 2. Единственная в стране. На уроках биологии ученики теперь проводят такие селекционные опыты. Пересадили горячавку белую, и в будущем мы получается, генетически идентичные образцы этого растения. Метод микроклонального размножения растений – это ноу-хау для всех учеников. Появилась она благодаря компании «Татнефть». Она создается для того, чтобы наши дети более глубоко могли изучать биологию, погружаться в более интересные вещи, открывать для себя новый мир. Биолаборатория оснащена новейшим оборудованием, IT-технологиями. Это позволит заниматься клонированием растений для озеленения города. Даже если мы посмотрим топ-10 профессий будущего, большинство из них будут связаны с биологией. И развитие этого направления биологии, экологии в школе очень важно. Сегодня биокабинет посетил и генеральный директор компании «Татнефть» Наиль Маганов и первый заместитель министра образования Ильсур Хадиуллин. То есть они могут подрабатывать, делать анализы для сельхозпроизводителей. Подобные лаборатории планируют открыть и в других школах района. Сегодня об этом говорили и на общественном совете. Мы сегодня говорим о ПИЗа-подобных исследованиях. На старом оборудовании 70-х годов невозможно достичь результатов. Нехватка мест в детсадах – одна из главных тем на встрече. За последние 5 лет в районе было построено 7 новых садиков для малышей. 2840 детей сейчас стоят в очереди. 1480 детей в возрасте от 1,5 до 3 лет. По желанию родителей придут в сады только в 3 года. Оставшиеся 1470 имеют потребность, но на сегодняшний день, к сожалению, не обеспечены местами в детских садах. Решение есть – открыть детские сады в пустующих зданиях и на первых этажах жилых домов. Свою помощь окажут и нефтяники. Мы уже так с коллегами обговорили, и действительно мы постараемся детские сады запускать. Надо только их запускать в режиме прогимназии. А еще открыть в этом году новую инженерную школу, студию «Союзмультфильма», современный музей науки. И не только здесь, и в других городах республики. Фирюза Хамидуллина, Ирк Хабибуллин, ТНВ, Альметьевск. Считают, раз ребенок в больнице, значит врачи спасут. Почему умер 11-летний мальчик из Казани? Читайте в интернет-газете «Реальное время». Одни не платят зарплату, другие не перечисляют отпускные и нет компенсации за производственные травмы. Такие жалобы от татарстанцев лидируют в Госинспекции труда. В чем же дело? Сегодня руководство провело личный прием граждан по острым вопросам. Главное интересует отпускные, чтобы заплатили с сентября месяца. Первый звонок из Нефтеюганска. Это татарстанец. Представляться мужчина не стал, но рассказал, с декабря не получает зарплаты и уже полгода ждет отпускных. Я напишу уполномоченному по правам человека Российской Федерации о том, что нарушаются ваши права, с просьбой вмешаться в это дело. Чаще всего в список тех, кому должен работодатель, попадают работники без официального трудового договора. В такой ситуации оказалась Лузия Салихова. Устроилась в магазин уборщицей неофициально. Говорит, когда решила уволиться, получила лишь треть зарплаты. Уполномоченная сразу набирает номер офиса работодателя. Почему вы не хотите мне назвать ваш офис, адрес офиса? Вот так. Какая организация? Сейчас мне
приятно, что есть такая организация, которая по правам человека, и куда можно обратиться в случае, если будут нарушения со стороны. По словам юристов, проблема невыплаты зарплат в лидерах. Причина — халатность бухгалтерии, некомпетентность руководства и нехватка денег у предприятия. По фактам выявленных нарушений привлекаем юридическое лицо к административной ответственности, а также должностное лицо к административной ответственности. Эльмир Якупов из Старого Дрожжинова говорит, после производственной травмы при строительстве дороги уже несколько лет не может добиться денежной компенсации. В результате уволен. Они просто закрыли мои производственные травмы, мой работодатель, изменили группу инвалидности даже, и с 2016 года я нахожусь в судебных отношениях. Действительно, травма, которую он получил, но с его слов, конечно, она сказала на состоянии его здоровья. В конечном итоге сегодня он и трудоустроиться не может. Я надеюсь, что сегодня, обратившись к руководителю Центра занятости Дрожжановского района, все-таки мы сумеем оказать ему содействие. Сейчас по всей республике общая сумма долга работодателей перед своими сотрудниками достигла 300 миллионов рублей. С их зарплат не могут дождаться более 4500 татарстанцев. Чтобы защитить свои права, не обязательно приходить на личный прием в трудовую инспекцию. Заявление можно оставить и через электронный сервис онлайн. Юлия Муратова, Ринат Сафин, ТНВ, Казань. Резкие движения, непонятная речь, полная дезориентация в пространстве. В казанских группах в соцсетях чаще начали появляться видео, на которых так неадекватно себя ведут молодые люди. Что это? Чьи-то неудачные флешмобы или это проблема куда серьезнее? В щепетильном вопросе разбирался Рамиль Шайдуллин. Несвязные выкрики и поступки, не поддающиеся логике. Этих людей объединяет не только это, а и то, что их сняли на улицах Казани и выложили в соцсети. И таких роликов становится все больше. Вот они внезапно начинают делать зарядку или прямо на снегу, биться в конвульсиях. Думаю, это наркоманы, мне кажется. Дикость просто. Определенно какие-то наркотики. Нормальный человек так себя не может вести. А все, что с ними делать, это, наверное, уже компетенция медицины, я так думаю. В комментариях даже под одним из таких видео люди сходятся во мнении, что такое поведение – результат действия каких-то веществ, будь то алкоголя, наркотиков или стимуляторов, чего-то, что за минуты меняет до неузнаваемости. Наши пациенты. Они не понимают, да, что вокруг происходит? Нет, вот они находятся в окружении своих вымышленных каких-то персонажей, они устраивают с ними разговоры. Все это, по мнению наркологов, результат действия психостимуляторов. Есть такое сленговое название соли, хотя у них множественные виды, несколько групп этих веществ. Не всегда одно вещество по химическому составу похоже на другое, но их действия схожи. Они широко распространились за 5 лет, мгновенно действуют на мозг и нервную систему, отсюда и выкрики, и нелогичные поступки. Причинами занимается МВД. Только в прошлом году они зафиксировали больше 2000 случаев продажи таких веществ. Общая раскрываемость таких преступлений составила более 25%. Из незаконного оборота полицейскими изъято более 48 килограмм различных наркотических средств. Перекрыто 7 каналов поставки. В случае обнаружения или подозрения о торговле наркотиками или психотропными веществами МВД по Казани просит сообщить по телефону доверия или по номеру 02. Рамиль Шайдуллин, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. В истории мирового спорта они недосягаемые. В кино пока новички. В Челнах сегодня завершилась первая часть съемок многосерийной спортивной драмы легендарной команды «КамАЗ-Мастер». В последний съемочный день на площадке побывал продюсер и режиссер Федор Бондарчук. Он рассказал о создании сценария, технических сложностях и куда актеры отправятся дальше. Целых 5 лет понадобилось Федору Бондарчуку и его команде, чтобы подготовиться к проекту. Идея фильма про Казань «КамАЗ-Мастер» давняя, но воплощать ее в реальность непросто. Специально под эти съемки мы вместе разрабатываем. Нам просто действительно коллеги помогают как-то перенести все наши головы, все наши краны на те движущие средства, которые под наши нужды делают. Еще больше новостей в наших соцсетях ВКонтакте, Инстаграм. Сейчас прогноз погоды. До встречи. февраль Казанның Ленин исемендәге Мәдәният сараенда Болгар радиосы концерты. Сез яраткан җырлар татар эстрадасының популяр артистлары бер сәхнәдә.
Канавто на Минской в феврале дарит всем покупателям автомобилей «Лада» комплект зимней резины и другие приятные подарки. Обменяйте свой автомобиль на новую «Лада» с выгодой до 124 900 рублей. Канавто 512 12 12. 28 февраль Казанның Ленин исемендәге Мәдәният сарайында Болгар радиосы концерты. Сез яраткан җырлар татар эстрадасының популяр артистлары бер сәхнәдә. Мы вместе делаем радио. Ты выбираешь лучшую музыку. Ты выбираешь новости онлайн. Спасибо за твой выбор. Болгар радиосы. Мы первые в Татарстане. Хотите узнать что? Читайте новости в интернет-газете «Реальное время». Хотите знать почему? Читайте аналитику в интернет-газете «Реальное время». Хотите узнать подробности? Читайте эксклюзив в интернет-газете «Реальное время». Новости, аналитика, эксклюзив. Реальное-время.рф для лиц старше 16 лет. 38-й международный оперный фестиваль имени Шаляпина. «Царская невеста», «Богема», «Трубадур», «Пиковая дама», «Севильский цирюльник», «Борис Годунов», «Риголетто», «Аида», «Набукко», «Сюмбике». Грандиозные постановки в исполнении признанных артистов мирового уровня на сцене театра, оперы и балета. Билеты в продаже с 5 декабря. Здравствуйте! Время прогноза погоды на ТНВ. В студии София Егорова. Подробнее через несколько секунд. Хотите новый шкаф-купе? Качественно, в срок, да еще и со скидкой 20%. Звоните в Данил Мастер 2 167 166 или приходите Казань, Восстание 23. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Бугульме, Баллах и Азнакаево ожидается облачный день, без существенных осадков, минус 4-6 градусов. В набережных Челнах, Нижнекамске и Елабуге небо затянет облаками. Вероятность осадков минимальна, минус 4. В Агрызе, Менделеевске, Актаныши малооблачно. Снег не ожидается, довольно тепло, минус 3-4 градуса. В Арске, Кукмаре и Балтасе также малооблачно и без осадков, минус 5. В Болгаре, Дрожжином, Буинске облачная погода сохранится, минус 5. В Альметьевске, Чистополе и Мамадыше осадки маловероятны, минус 3-5 градусов. Спонсор показа – федеральная сеть медицинских центров «Доктор Рост». Лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 10 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 10 тысяч операций. Самые грозные заболевания позвоночника и суставов доктор Ост лечит так, как не умеют нигде. Забыть о боли помогают умные машины, способные заменить протезы и скальпель хирурга. Роботы могут справиться со сколиозами, грыжами, артрозами и невралгиями. Болевой синдром обычно уходит уже в течение первой процедуры. Чтобы боль не вернулась, тренируются мышцы, суставы и связки. Передовая технология доступна исключительно в доктор Ост. Клиника Фарм-Т. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Спонсор прогноза погоды – клиника Фарм-Т. Лечение аденомы и простатита по европейским стандартам. Без боли, операции на израильском аппарате Термекс. Телефон в Казани 292 66 77. В предстоящие сутки в столице Татарстана облаков станет больше, но вероятность осадков по-прежнему небольшая. В дневные часы около минус 3. Ветер южного направления, от умеренного до сильного. Атмосферное давление в пределах нормы. 753 миллиметра ртутного столба. Влажность воздуха 79%. В магнитном поле Земли ожидаются небольшие возмущения. Берегите себя. На дорогах местами гололедица. На этом наш выпуск завершен. До свидания.